И вновь я представляю шеф-повара эспрессо-бара Элетти Романа Пужаенко, который сегодня, скажу словами итальянцев, выступит в роли архитектора вкуса, потому что он будет готовить пасту. Рома, какую пасту и с каким соусом? Сегодня мы подготовили два блюда. Первое блюдо, которое мы будем готовить, это спагетти с соусом из чернил каракатицы и с морепродуктами. Морепродукты – это кальмары, креветки и гребешок. Второе блюдо, которое мы будем готовить, это карбонара. Карбонара. Уточни, что это? Не все знают. Карбонара – это тоже, паста, да, другой вид пасты используется для этого. В ходе я буду, рассказывать все это. Мы начнем с чернил каракатицы, да? С чернил каракатицы, да, а потом карбонара. Да, я дождусь. При приготовлении карбонары особенность какая? Это парма, пармская ветчина, Ну а дальше все зависит от автора, наверное. Сначала мы начинаем с того, что мы варим спагетти. Водичка у нас уже кипит. Бросаем, отхожу в сторону. Да. Водичка солится. Немножко добавляем оливковое масло. И здесь, в принципе, все. Этого процесса мы пока не касаемся, подготавливаем то, что нам понадобится для соуса, и то, что нам понадобится основное. Кальмар нужно нарезать соломкой. Не очень тоненько. То есть это я умышленно режу вот такие кольца. На первый взгляд может покажется, что они толстые. Но для того, чтобы вкусовые качества не были утеряны при тепловой обработке. Дальше используются у нас гребешки. Мы с ними ничего не делаем. Целыми? Да, целые. Вот креветочки мы подготовили, мы их почистили. То есть они уже полностью готовы. Только оставили хвостики, да? Оставили хвостики, да. Как я уже говорил, руками вкуснее, да? За хвостик вот так лучше. Затем нам надо подготовить сковородочку. Сковородочка у нас разогревается. Все обжаривается на оливковом масле. Ром, расскажи, как правильно выбирать морепродукты, в частности кальмар, чтобы не напасть на старого и горького. На старого и горького. Горького и жесткого. В принципе, жесткими кальмар делает тот человек, который их готовит. А не возраст. А не возраст. Кальмар поступает к нам в торговые сети в замороженном виде, поэтому надо внимательно смотреть, чтобы это был продукт светлый, по цвету прежде всего, здоровый светлый цвет, чтобы не было очень много льда. По замороженному продукту очень тяжело. Определить, да? Да, внешний вид, если он светлый, если он нормальный, немного льда на нем, значит он уже первые признаки, что это будет все нормально. А человек, который варит кальмары, как он может навредить ему? Кальмар – это такой нежный продукт, который имеет степень готовности, которую нужно не прозевать. То есть его нельзя долго готовить. Кальмар варится до того момента, когда он закипел, буквально 1-2 минуты. Когда приготавливается паста, обязательно должно быть большое количество воды. Дальше все просто обжаривается. Вначале мы обжариваем гребешки и креветки. Не солим в конце. Кальмары добавляем после того, как у нас уже будет полуготовность здесь, чтобы мы не пропустили тот самый момент. Морепродукты готовятся очень быстро. Гребешок то же самое, он не любит долгой тепловой обработки. Наши морепродукты, можно сказать, практически готовы. В конце жарки добавляем, как я говорил, розмарин. Мы добавили розмарин, немножко подсаливаем. Натюрморт уже красивый, уже на сковородке. Если бы можно было передать еще и запах. Морепродукты практически готовы. Немножко не готовность. Почему? Потому что нам нужно будет еще подогреть перед тем, как выложить в блюдо. Поэтому все, паста наша кипит. Теперь мы приступаем к приготовлению соуса. Для приготовления соуса нам понадобится чернила каракатицы. Поставочка, такой пакетик, здесь 4 грамма. Этого достаточно для приготовления одной порции. Нам понадобится сотейник. Пакетик открывается. Таким образом выкладывается отсюда. Очень аппетитный черный цвет. То есть это является концентрированным продуктом. Мы добавляем сюда горячую воду. Да, горячую воду.
Берем венчик, перемешиваем. Опять же, немножко розмарина. Вот такой на веточке достаточно будет. Бальзамический уксус. Небольшое количество, где-то приблизительно 1 столовую ложку. И доводим все это до кипения. Ром, у нас закипела каракатица, наша чернила. Да, чернила каракатицы закипели. Замечательно. Мы немножко добавляем соли. 1/3 кофейной ложки. Добавляем сахар. Сахар где-то 2 кофейные ложки. Потому что вкус должен быть немножко сладковатый. Наш соус мы отставляем для медленного кипения. Ему нужно провариться 3-5 минут. Готовность пасты аль денте. Немножко масла. Соус наш готов. Нам остается достать оттуда розмарин, добавить пасту, чтобы паста как бы протушилась вот в этом соусе. Соус достиг как бы нужной консистенции. Загустел. Да, загустел. Дальше мы добавляем нашу пасту. После того, как мы добавили пасту в соус, долго как бы тушить нельзя. Вот буквально 1 минутку. Для того, чтобы паста как бы взяла вкус вот этого соуса, вот, но не успела как бы потерять ту степень готовности. Все, мы можем уже оформлять блюдо. Да, мы можем оформлять блюдо. Блюдо наше готово. Вот, первым делом выкладываем пасту. Паста обильна в соусе. Это одно из таких, как бы, это один из важных таких моментов. Обильность соуса. Если у нас немножко остается розмарин, это очень даже хорошо. Аромат пошел сумасшедший. Да, очень вкусно пахнет. Вот. Выкладываем сверху кальмары. Кальмары получились по готовности как раз такие, как мы и задумывали, да? Ром, ну я ж не ошиблась, назвав тебя архитектором вкуса. Посмотри, да, конструкция какая. А пахнет, а выглядит. Ну да, я думаю, не превратится в Пизанскую башню. Так, дальше для оформления опять же у нас присутствует веточка розмарина. Мы его таким вот образом добавляем сюда. Дальше пармезан, молотый пармезан. Молотый, тертый. Хоть и считается, что пармезаном пасту испортить невозможно. Но перебарщивать не будем. Да, не надо перебарщивать. Спагетти в соусе из чернил каракатицы с кальмарами, гребешками и креветками. И сразу же переходим ко второму соусу. И меняем вид пасты. Сейчас мы будем готовить тальятели. Это Ленточки. ленточки, да, вот они, эти ленточки. Начинается процесс приготовления из того, что мы варим. Стандартно. Стандартно варим. Берем пасту. Кипяток забрасываем. Опять же, в большом количестве воды, опять же, степень готовности Аль денте. Расскажи подробнее. Многие считают, что это полуготовность. Ну, полуготовностью это нельзя назвать. Это вот именно такая степень готовности. То есть, То есть они должны пружинить, да, если попробовать. как вот у нас говорят, немножко недоварено. Если украинский вкус учитывать, это немножко недоварено получается, но это готово. Именно при этой готовности вкус пасты наиболее такой вот как бы яркий. То есть она допитывает, наверное, еще соус в себя, да? Филе куриное, вот, лук, чеснок, парма. Начинаем как бы с всего сырого. С нарезки, да? С нарезки сырых продуктов. Пол луковицы среднего размера достаточно. Вот если взять 1/4 филе, то нам для приготовления понадобится не целое филе, но где-то половинка его. Ну вот, нарезочка то же самое, вот крупненькая такая. Это все К обжарке. Да. Как всегда, оливковое масло. Сковородочка наша пока подогревается, можем подготовить чеснок. Чеснок при жарке не используется, используется при подаче. Вот. Почему я говорю подготавливаем чеснок? Вот такая штучка внутри находится, вот эта сердцевина или этот росточек, да. Вот как бы рекомендую его удалять. Я так чувствую задним своим нервом, сковородочка нагрелась. Уже до дымка. Здесь как бы мы делаем вот таким вот образом. Все вместе. Все готовим, ничего сразу не солим. Подготавливаем, вот у нас есть парма. Абсолютно готовый продукт. Для одного блюда понадобится 2 вот таких тонких пластика. По весу это где-то приблизительно
50-70 грамм. Курочка наша, можно сказать, практически готова. Мы немножко убираем с сильного огня. Вот, и нарезаем вот такими вот, ты говорила, полосочками. После того, как готова курица, готов лук, мы добавляем наши полосочки. Обжарки потребуется где-то приблизительно 3 минуты. Наша задача для того, чтобы она передала как бы свой вкус да, остальным продуктам, но ни в коем случае, чтобы не было сильно зажарено. Соль добавляем очень немножко, потому что парма имеет солоноватый привкус. Приблизительно уже все готово. Теперь нам нужно добавить сливочное масло. Для одной порции понадобится где-то 40 грамм масла. Вот такой кусок, никого это не должно пугать. Добавляем оливковое масло приблизительно тоже где-то 30 грамм. Это является у нас как бы заправкой такой. Поэтому мы отставляем в сторону. Сливочное масло просто тает, а оливковое масло соединяет все вкусы вместе. Дальше мы подготавливаем то, что нам понадобится при подаче. При подаче нам понадобится петрушка, да. Обычная наша украинская петрушка замечательная. Количество петрушки, ну, можно сказать, большое. Тут скупиться не стоит зеленью, да? Я смотрю, ты много берешь. Сказать, да. Само блюдо карбонара как бы имеет способов приготовления очень много. В разных районах по-разному ее готовят. Так, Рецептов много, рецепт. Да. То есть нет такого понятия, что вот только так и больше никак. Почему? Потому что южане не поймут. Северян, допустим. Северян, да, и тому подобное. Вот меленько нужно вот так сделать. Запахло у нас весной на кухне. Достаточно медитативный процесс. Ты в такие моменты придумываешь новые блюда? В такие моменты иногда, может быть, да, как бы что-то зарождается. А, кстати, как часто ты придумаешь что-то новое? В меню вносите, как часто? Изменения в меню происходят у нас по сезону. Паста готова, мы ее добавляем в наш соус. И обильно получается, опять же, у нас соус. Вот, немножко обязательно надо протушить, опять же, 1-2 минуты, и можно подавать будет. Будем подавать. Снимаем с огня. Выглядит красиво, пахнет неплохо, аппетитно все. Ой, Сочи. Прелесть. И теперь посыпаем зеленью. Немножко мы это поправим. Как переводится название эспрессо-бара Элетти? Предвкушение. Я уже в этом состоянии. Начнем мы с нашей зелени. Вот так по кругу это все делается обильно. Много-много ложится. Затем наше яйцо. Отделяем желток от белка. Аккуратненько его в серединку. Центр. Да, оно должно быть обязательно целое. Дальше пармезан. В этом случае пармезана можно положить побольше. Вот в таком виде это блюдо подается у нас на стол. Подожди. Горячо. Тебе нужно вот так представить. Вторую руку давай. Ну, как настоящий итальянец. И приглашай гостей. Вот как бы два блюда, которые мы сегодня приготовили. Это паста карбонара и спагетти в соусе из чернил каракатицы с морепродуктами и розмарином. Это были шедевры от Романа Пужаенко, шеф-повара эспрессо-бара Элетти.